У нас для Кати подготовлен специальный слов-лист. Ой, вырезать. Давай по новой. Ароматизатор. От сос. Продюсер звонит. Ну, подожди секундочку. Ребятки, всем привет. Привет. Мы на шоу «Без слов». Сегодня у нас очередной выпуск, что я говорю каждый выпуск, наверное. У нас повторно участвует в этом сезоне Екатерина Бугаец. Слева у нас Юля. Юля, можешь сказать пару слов о себе, потому что мы так редко видим, что я прям и забыл. Комплименты для тебя. Что ж, меня зовут Юля, мне 21 год, я блогер, видеомейкер, крутой творческий человек. И сегодня ты очень красивая. Спасибо большое. Все, это самое главное, когда у нас участвуют девушки, это, конечно же, ослепительная красота, особенно когда ведущий мальчик. Мы сейчас будем играть в игру без слов. Я буду каждому из вас по очереди давать эти вот волшебные наушнички, включать в них крутой трек. И, соответственно, ты, если одевает их Катя, должна объяснить ей слова, которые я тебе говорю. Если ты объясняешь так, что Катя не может их отгадать, я даю тебе маршмелку, и ты ее не глотая, жуешь и объясняешь дальше. Ну, немножко сложнее. Я знаю, зачем согласилась в твое шоу прийти второй раз. Да, кстати, Только расскажи. ради маршмелки. Вот, а так все. Да, если бы я Рафаэлки раздавал, наверное, еще больше было бы. Да, в следующий раз, вот давай, в следующий раз приду на Рафаэлки. Отлично, запишите, Рафаэлки. Так вот, у вас еще будет по 3 минуты у каждой для того, чтобы объяснять слова, да, и посмотрим, кто же из вас лучше справится. По традиции мы играем тут в игру Суефа. Раз, два, три. Отлично, Юля начинает первая. Держи наушнички. Так, я перед стартом записи слышала, как ты с моим мужем как бы пакостил. У нас для Кати подготовлен специальный слов-лист для потенциально уже родивших или нынешне беременных дам. А Юля, может, знает хотя бы немножко эти слова? Или нет? Конечно, любая женщина, даже если она не рожала, она все прекрасно знает, понимает. Надеюсь. Да. Ее мама ее рожала, по-любому что-то перешло. Я включаю свой таймер 3 минуты, включаю музыку. Клубника. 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 Отлично. Вселенная. Вселенная. Взлетаю. Вселенная. В. С. Е. Е. Музыка. Блядь. Ой, вырезать. Давай, Кать. Кукла. Кукла. Утром. Кукла. Утро. К. Кукла. Ребенок. Роды. Куртка. Дальше давай. Ароматизатор. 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 Это самое, мы уже, здесь наши полномочия, все. Ладно, давай проще. Еще раз. Магазин давай. Магазин. Па. Ма. Ба. Па. Не па, а ма. Мама. Га. Мадагаскар. Давай по Кать, новой. давай, хорошо, давай артист. Артист. Один. А. Радость. Р. Р. Т.